Всем привет! Уже как год компания Samsung работает над новым смартфоном серии M, а имя ему Galaxy M52 5G. Презентация должна состояться на днях. Дело в том, что ранее гаджет был замечен на сайтах сертификации, таких как Бюро индийских стандартов BIS и китайский 3C. Он совсем недавно прошел сертификацию регулятора Bluetooth SIG, а сегодня его показали на рендерах практически со всех сторон. Смартфон Samsung Galaxy M52 5G будет выпущен в двух версиях, а именно SM-M526BRDS и SM-M526BDS. Основные фишки смартфона — это отличный экран Super AMOLED диагональю 6,7 дюйма разрешением 2400 на 1800, мощный энергоэффективный процессор Qualcomm Snapdragon 778G, главный датчик основной камеры разрешением 64 мегапикселя, аккумуляторная батарея на 5000 мАч, а также Android 11 с интерфейсом One UI 3.1 и многое другое. А теперь поподробнее. С вами канал Техноум. Поехали! Итак, на просторах интернета появились полноценные рендеры перспективного, на мой взгляд, смартфона Samsung Galaxy M52. По многочисленным утечкам эту модель должны представить в Индии до конца этого месяца. То есть в октябре он уже появится на прилавках магазинов. Что же мы узнали, глядя на рендеры, которые раскрывают немного больше деталей об экране и некоторых других характеристиках грядущей новинки. Фронтальная панель с врезанной по центру камерой выглядит почти как у флагманов, разве что нижняя рамка более выражена. Но для кого-то это является плюсом. Задняя панель привлекает не совсем обычным дизайном, с вертикальными полосами. По технической части смартфон Samsung Galaxy M52 получился достаточно неплохой. Экран будет выполнен по технологии Super AMOLED с диагональю 6,7 дюйма разрешением 2400 на 1080 пикселей. Напоминаю, что тут вместо жидких кристаллов в составе пикселей включены мини-светодиоды. Они имеют такие же светофильтры, что и кристаллы ЖК-дисплеев, но сами излучают свет. Их яркость меняется в зависимости от мощности подаваемого тока с помощью методики широтно-импульсной модуляции, то есть ШИМ. Защита дисплея выступает в виде закаленного стекла Gorilla Glass 5-го поколения. Утверждается, что данное стекло в 80% случаев остается целым после падения с высоты чуть более 1,5 метра. С такого расстояния над землей владельцы смартфонов обычно делают селфи. За безопасность смартфона будет отвечать сканер отпечатков пальцев, интегрированный в кнопку включения, которая разместится на правой грани под качелькой регулировки громкости. Согласно заявлению производителя, боковой сканер сохраняет преимущество быстрой и точной разблокировки, обеспечивая при этом эстетичный внешний вид. Да, сразу скажу, со сканером отпечатков пальцев в экране у компании Samsung сейчас дела не сильно хорошо идут. Сердцем смартфона Samsung Galaxy M52 выступает достаточно мощный энергоэффективный процессор от компании Qualcomm, а именно Snapdragon 778G. Данный процессор — это менее качественная версия Snapdragon 780G. Главное отличие — не столь продвинутый технологический узел. Новинка производится по 6-нанометровому техпроцессу на мощностях TSMC. Это означает, что Snapdragon 778G более подвержен перегреву и тротлингу. Процессор содержит 8-ядерный процессор Creo 670. Есть Adreno 642L и процессор обработки изображения Spectra 570L, позволяющий одновременно снимать фото и видео широкоугольных, сверхшироких и телеобъективов. Также имеется встроенный модем Snapdragon X53, работающий как в диапазоне ниже 6 ГГц, так и на миллиметровых волнах, что является большим плюсом. Смартфон должен получить 8 ГБ оперативной памяти и 128 ГБ своей флеш-памяти. Это только одна из конфигураций. Упоминается также поддержка карт microSD объемом до 1 терабайта. Напоминаю, что даже самые лучшие карты с точки зрения работы не могут обеспечить достаточный уровень скорости передачи данных.
для того, чтобы комфортно играть в топовые на данный момент с графической точки зрения игры. Дополнительные тормоза также могут наблюдаться и в онлайн-проектах типа Asphalt 9 и других, где к обработке графики прибавляется необходимость хорошего интернет-соединения и быстрого отклика игры. Так что имейте в виду, то есть стоит загружать игры именно на память смартфона, быструю UFS 3.1 и так далее. Во фронтальной камере используется датчик разрешением 32 мегапикселя. В основной датчике разрешением 64, 12 со сверхширокоугольным объективом и 5 для анализа глубины сцены мегапикселей. Главный 64 мегапиксельный датчик изображения выступает из SL GW3. Он оптимизированный для устройств массового сегмента. Благодаря меньшему размеру пикселей по оптическому размеру GW3 практически идентичен 48-мегапиксельному сенсору Samsung на 0.8. Технологии Tetra Cell и Smart ISO обеспечивают высокую яркость изображения и точную цветопередачу. Сенсор также подходит для пользователей, ведущих активный образ жизни, благодаря электронной стабилизации изображения на основе гироскопа EIS. Датчик также поддерживает запись видео с разрешением 4К 60 кадров в секунду. Смартфон работает под управлением Android 11. Основные фишки системы — это пузырьковые уведомления, всплывающие окна со снимками экрана, управление умным домом, переподключение к Wi-Fi, запись экрана, расписание для темной темы. Поверх системы будет установлен пользовательский интерфейс One UI 3.1. Тут расширились возможности камеры, улучшенный зум на основе искусственного интеллекта, а также усовершенствованная автофокусировка и автоэкспозиция помогут в создании отличных снимков. Также компания Samsung обещала два крупных обновления оболочки, то есть Galaxy M52 5G гарантированно получит Android 13, что является просто большим плюсом. Емкость аккумуляторной батареи составит 5000 мАч. На сильно быструю зарядку рассчитывать не стоит. Ее максимальная мощность равна 15 Вт. Через полчаса зарядка на 15 Вт зарядила данный аккумулятор на 26%. Через 45 минут будут показатели 49%. Через час 60%. Компания Samsung сама ограничила скорость, чтобы аккумулятор дольше оставался в целости и сохранности. Устройство стартует в Индии, Китае и Европе, где телефон должен появиться в синем, черном и белом цветах. Ну что же, ребята, на мой взгляд, сейчас компания Samsung выпускает очень и очень добротные флагманы и очень добротные средние телефоны. То есть смартфоны, которые сейчас находятся в среднем классе. Потому что, как мы знаем, сейчас серия А, просто востребована. Все люди, начиная от пожилых, заканчивая молодежи, покупают именно А-серию. Потому что S-серия слишком дорогая, там слишком замороченные характеристики. То есть для некоторых людей это не столь важно, они покупают А-серию, которая может предоставить достаточно неплохие технические характеристики за минимальную сумму. А вот М-серия, М52, в частности, данный смартфон заслужит внимания. Самое главное, что мы тут не получили аккумуляторную батарею на 7000 мАч, хотя многие люди ждали эту батарею. Для кого-то это большой плюс, для кого-то это большой минус. Во-первых, минус, потому что все-таки мы уменьшили аккумуляторную батарею. Во-вторых, плюс, что у нас смартфон стал достаточно тоненьким. Вот и все. То есть тут нужно решать или внешний вид, или какие-то улучшенные характеристики. Ждем данный смартфон на обзор. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.